Bonjour bien-aimés dans le Seigneur. Здравствуйте, дорогие друзья. Que le Seigneur vous bénisse. Да благословит вас Бог. Depuis 3 jours déjà, 3 дня уже nous sommes en train de parler des choses мы говорим про вещи, qui nous montrent которые нам показывают, que ce que Dieu nous a dit, ça s'accomplira. что то, что нам сказал Бог, сбудется. Le premier jour, Первый день on a commencé à parler мы начали говорить, parce que Dieu nous donne la parole. потому что Бог нам дает Слово. Et deuxième élément, nous avons parlé И второй элемент мы говорили, parce que Dieu nous donne la vie. потому что Бог дает нам жизнь. Et troisième élément, И третий элемент, on avait parlé, мы поговорили, on a dit que parce que Dieu n'est pas un homme. мы говорили, потому что Бог не человек. Et aujourd'hui, on va parler du quatrième élément И сегодня мы поговорим про четвертый элемент, qui montre который нам показывает, que ce que Dieu nous a promis что то, что Бог нам пообещал, s'accomplira. сбудется. Le quatrième élément est Четвертый элемент это parce que Dieu потому что Бог, veille это потому что Бог следит sur sa parole. в свои слова. Ça, c'est le quatrième élément Это четвертый элемент, qui nous montre который нам показывает, que ce que Dieu t'a promis, что то, что Бог тебе пообещал, ce que Dieu m'a promis, то, что Бог мне обещал, ce que Dieu a promis à ton frère, то, что Бог пообещал твоему брату, ce que Dieu a promis à ta sœur, то, что Бог пообещал твоей сестре, s'accomplira. сбудется. Parce que Dieu veille Потому что Бог следит sur sa parole. за своими словами. Amen. Аминь. On va lire la parole de Dieu. Мы прочитаем в Библии, Nous sommes dans le livre de Jérémie, мы в книге Иеремии, le chapitre 1. глава 1, On va commencer par le verset 11 мы начнем со стиха 11, et puis on va descendre. потом мы продолжим. Je lis au nom du Seigneur Jésus. La parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. Que vois-tu, Jérémie? Je répondis, je vois une branche d'amande. Et l'Éternel me dit, tu as bien vu, car je veille sur ma parole pour l'exécuter. Car je veille sur ma parole pour l'exécuter. Amen. Аминь. Ici, la parole de Dieu est en train de nous dire Здесь в Библии говорится, que Dieu a demandé à Jérémie de regarder une chose. что Бог попросил Иеремии посмотреть за вещью. Et Jérémie a regardé И Иеремия посмотрел, et Dieu lui a dit, tu as bien vu. и Бог сказал, что ты хорошо увидел. Et Dieu maintenant lui parle, И Бог сейчас ему говорит, il dit, parce que je veille sur ma parole. потому что я слежу за своими словами. Ici, ce n'est pas un homme qui dit que Dieu veille sur sa parole, Здесь не человек говорит, что Бог следит за своими словами, mais c'est Dieu lui-même. но это Бог сам. Dieu lui-même. Бог сам. Dieu lui-même me dit Бог сам говорит, que je veille sur ma parole. что я слежу за своими словами. Ce n'est pas l'homme qui dit que Dieu veille sur sa parole, Это не человек говорит, что Бог следит за своими mais словами, c'est Dieu lui-même но это Бог сам qui dit говорит, que je veille sur ma parole. что я слежу за своими словами. Mais pourquoi Dieu veille sur sa parole? Но почему Бог следит за своими Il словами? dit, je veille sur ma parole Он говорит, я слежу за своими словами, pour l'accomplir. чтобы исполнить. Bien-aimés dans le Seigneur, Дорогие друзья, à chaque instant каждый раз, que Dieu vous donne une promesse, когда Бог вам что-то обещает, comme on a dit le premier jour, как мы сказали в первый день, il utilise sa parole. Он использует свое Et слово, quand Dieu vous donne la и promesse, когда Бог дает вам обещание, Dieu ne laisse pas cette promesse-là comme ça. Бог не оставляет просто так это Il обещание. ne laisse pas cette parole seulement comme ça. Он не оставляет это просто так. À chaque instant Каждый раз, que Dieu te parle, когда Бог тебе говорит une chose что-то, qui doit arriver demain, которое должно произойти завтра, Dieu veille sur ça. Бог следит за этим. Dieu veille. Бог следит. Dieu ne demande pas à un homme de veiller sur sa parole. Бог не просит человека, чтобы он следил за Ce n'est pas своими au словами. pasteur de veiller sur la parole de Dieu Это не пастору следить за словами Бога, qui doit s'accomplir dans ta vie, которое должно случиться в твоей жизни. mais Dieu lui-même, Но Бог сам, il veille sur sa parole. Он следит за своими словами. À chaque instant Каждый раз, que tu penses à la promesse, когда ты думаешь о обещании, tu dois toujours savoir ceci, ты должен всегда знать это, que mon Dieu что мой Бог veille sur cette promesse. следит за этим обещанием. Mon Dieu Мой Бог
Veille sur cette promesse. Следи за этим обещанием. Que le Seigneur vous Да bénisse. благословит.